ночам всегда хожу, когда в подушку ты сопишь. И с привидениями дружу. Ой, Вить, кто там? Где? Там, мышь. Вить, ты знаешь, скоро Новый год. Осталось ровно 2 часа. Я всегда так жду его. Игрушки, елка, чудеса. Снег в небе бархатном кружится. Снег и сияет и искрится. В сказку добрую зовет, потому что Новый год. В сказку добрую зовет, потому что Новый год. Новый, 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 Новый год. Прямо новенький. Ой, танцуй, пускай во всем тебе везет. Будь здоровенький. Маш, а давай мы с тобой сыграем. Давай, во что? Мы возьмем твою волшебную палочку и по секрету загадаем. Новогоднее волшебство! Мы хотим! Казна пуста, что же делать? Царь-батюшка, коль казна пуста, надо продать что-то дорогое. Дорогое? Что же у меня есть такого дорогого-то? Яблоки, Съедены, груши. проданы. Эх, полкашка, а давай сыграем с тобой в шахматы. Ну что ж, можно и в шахматы. А на что играть-то будем? Да играть-то и мне не во что. Шах и мат. Да подожди ты, я еще конем не сходил. Ну что, придумал? Вспомнил. Забавушка у меня самое дорогое в этом царстве. Царь, отдай за меня замуж за бабу, а я тебе миллион. Миллион. За корону. Ой, за забаву. И отдать не жалко. Полкан, так ты влюбился? Как скажешь, царь-батюшка, как скажешь. Влюбился. Осталось только дело за малым. Уговорить забаву. Ну а я тогда за деньгами пошел. Забавушка. Доченька, вот ты где. Выходи поскорей. Мне нужно с тобой поговорить. Я тебе давно хотел сказать, что ты у меня совершеннолетняя. Тебе пора уже замуж выходить. Он единственный выбор — полкан. Жених хороший. Будешь казаться, как сыр в масле. Не из-за Ивана же дурачка тебе выходить. Не выйду. Так, последний раз тебя спрашиваю. Выйдешь за полкана замуж? Не выйду. Или за Ивана, или вообще ни за кого. Тогда никакого новогоднего бала во дворце не будет. И ты отсюда никуда не выйдешь. Ну и ладно. Эх, старость не в радость. Что за несносная девчонка? Сразу видно, что в мать пошла. Ваше Величество, не переживайте, у вас правильные методы воспитания. Она увидит во мне красавца и захочет на мне жениться. У нее же нет выбора. Скоро она поймет, что ошибалась. Покажешь. А может, ты на нее как-нибудь повлияешь? Может, ты ей что и скажешь, поговоришь. Скажешь, например, что ты ее любишь. Ваше Величество, вы думаете, я по любви женюсь? Хотя да, возможно и по любви. Видите ли, я никогда не писал стихи. И вообще, я больше привык считать деньги. А насчет романтики, это не ко мне. Пусть посидит пару недель, может быть, одумается. Эх, полкашка, на меня только на тебя одна надежда. Не горюйте, Ваше Величество, все будет тип-топ.
Я большая личность, каждой встречной бьет поклоны, потому что есть наличность всего мужчин миллион. Не 1 миллион, разумеется, кое-что еще в запасе имеется. И к тому же средства и не тянутся к деньгам, а вернее большие деньги тянутся к большим деньгам. До чего же мы несчастливы, царевны, нам законно запрещается любить в царских семьях. Уж такой порядок древний по расчету. Нужно замуж выходить. А я не хочу по расчету, а я по любви хочу. Свободу, мне дайте свободу, я птицей ввысь улечу. Маша, неужели мы попали в сказку прямо под Новый год? Витя, да это ж Забава из сказки «Летучий корабль». Здравствуй, Забава. Здравствуйте. Здравствуйте, ребята! А вы кто? Откуда? Мы заблудились и попали в сказку. А нам нужно на новогодний праздник домой. Иванушка, а что ты здесь делаешь? Тихо! Я вызволю тебя отсюда, Забавушка. Иван, да как же ты меня вызволишь? Царь-батюшка отменил новогодний бал и сказал, что выйду я отсюда только невесткой полкана. А я построю летучий корабль, и мы улетим. Да разве корабли летают? А мы что-нибудь придумаем, и наш полетит. А мы поможем Ивану. Скажи царю-батюшке, чтобы срочно готовились к новогоднему балу. А ты? Я ради тебя на все готов. Ребята, пошли. А это кто еще такой? Что он тут делает? Домовой, я его выгнала. И вас выгоню. Так, доченька, хватит тут шуточки шутить. Мы тут с полканом поговорили, и я решил, что ты выйди за его замуж. Я выйду замуж только за того, кто к новогоднему балу построит летучий корабль. Ну что, полкан, построишь корабль? Еще чего? Куплю. Забава! Забава! Ой, указалось. Чего кричите? Ну что за народ такой пошел? Ой, что ж вы мне поспать-то не даете? Вань, а Ваню разбуди его. Как я его разбужу-то? Эй! Вставай! Вставай! Не получается. Ребята, а может быть вы мне поможете его разбудить? Ребята, а давайте поможем Ивану. Мы будем говорить слова, а вы повторяйте, только погромче. Раз, два, в тиме голова. Раз, два, тяни голова. 3, 4, 5, не пора тебе вставать. 3, 4, 5, не пора тебе вставать. 6, 7, 8, мы сейчас тебя попросим. 6, 7, 8, Мы сейчас тебя попросим. 9, 10, на вопрос один ответить. 9, 10, на вопрос один ответить. Чего, говорю, вы шумите? Вы кто такие? Я Маша. Я Витя. А я Иванушка Дурачок. Да ну и видно, что дурачок. Ваня. Симпатичный, а подумать лень. 300 лет я повторяю одно и то же. Я водяной, я водяной, я водяной. Поговорил
бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, да лягушки. Фу, какая гадость! Эй! Жизнь моя жестянка, а ну ее в болото. Живу я как поганка, а мне лета, а мне лета, а мне лета охота. А мне-то как летать охота, уважаемый, как вас там? Водяной я. Ты зачем сюда вообще пришел? Так это, мне нужно летучий корабль построить. Корабль летучий. Как-то? Они же не летают. Как не летают? Эх, вот я уже давно хочу полетать. О, а давай уговор. Я тебе помогу корабль летучий построить. А ты меня на нем покатаешь. Идет, идет. Уговор. Идет. Удержишь в руках инструменты, корабль летучий построишь. А мы пока поглядим, какой из тебя атлет. Давно я инструмент в руках не держал. Вот это махина! Чудо! А как же его теперь в воздух поднять? Везде ж волшебство-то нужно. Теперь слова нужны заветные. А кто их знает, слова-то эти? А сестрицы мои знают. Они на метлах летают, они и знают. Иди сейчас по тропинке, она тебя выведет. А не успеешь, будет стоять на твой корабль, как «Жигули» на морозе. Спасибо тебе. Пойдем, ребят, пойдем. Иди, а я посторожу его пока тут. Дорожку ты не найдешь. Дай мимо не пройдешь. Это ж надо влюбился. Влюбился? В кого? В царскую дочь. Веселее, телеграммы ехать, сама не
прям на ужин занесло. Какая добыча-то, а? Мужчинки, детки, кто таков? Сколько таков? Надолго ли к нам? Вредная привычка имеется? Иван я. Кто? Иван. Чегось? Иван. Иван я. Степан, Диван. Непонятно. Да я же говорю, Иван. Простой человек. А это мои друзья. Это не Иван. Какие молоденькие, сочненькие. Сладенькие. Страшно. Бабулечки, подскажите нам волшебные слова. Скажем, только сначала костерчик разведем. Вас, значит, изжарим, а косточки в болото. Да что вы говорите? Что? Да не, ничего, я просто чихнуть хочу. Чихай, вкуснее. Будь здоров. Ой, а я вот что думаю, бульон у вас заливное. Бульон. Бабулечки, а что ж вы нас на костре жарить собрались? А что не в печке? А, да печь у нас коптит сильно. А ты садись, милок, тут уже все готово. Подожди, красавица. Кто красавица? Ты красавица. Слыхали, я красавица. Чего ты, красавица, Юля? Да лишь люди лучше тебя в моде понимают. Вам, Поговорим. вам очень повезло, между прочим. Почему это нам Что это? повезло? А потому что я трубочист. По всему царству трубы чищу. Врет. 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 Да вы дайте попробовать, а потом хоть жарьте меня, хоть варите. Солите, маринуйте. Айда, советоваться будем. А вы... Айда, пущай чистит. Давайте пирожки сделаем, Принимай работу, хозяюшка. Ну что, скажите теперь заветные слова? Скажем. Но сначала отгадайте нашу загадку. Давайте. Давайте. Как вертолет она летает. Бабку Ёшку все катает. Вертолет, конечно, круто. Но лучше все же Ступа. Ой, какие умные детишки. а на ступе полетать. Слава, не испугайтесь. Мы на ступе полетаем. Вы только нам скажите слова волшебные. Скажем. Слова-то простые, немудренные. Старый год прощай, новый наступай. Запомнили? Я всех перехитрил. Побегу корабль в воздух поднимать. Старый год прощай, новый начинай. Наступай. Все, что ли? Нет, это только первая часть. А где же вторая? А вторую часть мы скажем, но сначала повеселите нас танцем современным. Бабушки, не развалитесь. Косточка вас, скрип получи уже. Что ты, милый? Мы вообще-то только недавно с конкурса вернулись. Старших на ТСД. Первое место заняли! Конкурс для тех, Ну, кто запрет. танцевать так танцевать. Танцуют все. Ой, милок, таблеточки не найдется? Давление как-то скочило. Нет. Ну что, бабульки, говорите слова. Ладно, запоминай. Дед Мороз к нам приходи и Снегурочку веди. Запомнили? Да, запомнили. Запомнили. Все. Спасибо вам, бабулечки. Спасибо. Пойдемте. Спасибо. Беги, влюбленный ты наш. Куда лычу потеряли?
и вы, обманщики! У нас сегодня аншлаг. Чего это вы, обманщики? Мы тебя впервые видим. Подслушал я ваш разговор с Ванькой и детьми. Да не работают ваши слова. Старый год прощай, новый наступает. Не полетел корабль. Эх ты! Ты даже послушать не умеешь. Нетерпеливый ты наш. Но это же не все слова. Ну-ка, говорите конец заветных слов. С какой доски мы тебе что-то говорить должны? Если не скажете, то я все ваши на пустуху утоплю. Постой. А вторую часть тебе Дед Мороз подскажет. Вот тебе прибор чудесный. Как его? Где записано? На Н называется как бы. Точно, ребята, называется. Вот я к Деду Морозу и перейдем. Ну и на этом спасибо. Какой же он невнимательный. Навигатор-то сломан. Дед Мороз. Вообще Дед Мороз, отлично. Да-да. А ну его, значит, и заморозит. Дедушка не любит таких хитрых обманщиков. Мы-то знаем. Ну куда же он пойдет тогда? Вокруг да около да вокруг, вокруг да около да вокруг. Ой, что-то мне место очень знакомое. Навигатор меня по кругу водит. Эх, обманщики! Кажется, здесь что-то недоброе. Надо за помощью бежать. Побежали скорее. Ах, Иван, а ты мне как раз и нужен. Ну-ка, говори конец заветных слов. Ничего я тебе не скажу. Ну тогда корабль мы доставим царь батюшке, а тебя, Иван, свяжу. Ты чего творишь, полкан? Ты зачем мой корабль украсть хочешь? А как ты докажешь, что он твой? Я его строил, и я слова заветные знаю. Ну и ладно, все равно забава станет моей, и корона тоже. А тебя, Иван, в болото. Дядюшка Водяной, вставайте. Ой, а где корабль-то? Это как же так? Это кто ж его? Эх ты, дуря башка, пиявка ты мерзкая. Эх, проспал, такой корабль проспал. Это что ж мне теперь Ване-то сказать, другу моему единственному? Что делать? В болоте? Так, давайте доставать его. Давай, скорее, доставать его надо доставать. Ой! Ваня, горе! Живой! Горе! Все пропало! И корабль у него, и забава у него, и все! Да подожди! Успокойся, Ваня. Сейчас мы что-нибудь придумаем. Да, мы Что можно придумать? Что-нибудь. О, корабль же ты построил. Ну я. А полкан-то слов волшебных и не знает. И корабль у него не полетит. Да, не полетит. Лети. Теперь беги во дворец, бери забаву, садитесь на корабль и летите. Точно! Спасибо тебе! Побежали, скорее. Ой, а как же я? Ты ж меня покатать обещал. Забава, я выполнил твое желание, построил летучий корабль. А как же Иван? А вот так, ты выйдешь за меня замуж, и корона станет моей. Так, корову не трогай. Забава твоя, а корова не твоя. А теперь все на корабль. А как же Иван? Он же обещал. Где же мой Иванушка? Где же он? Слушай, полка, а как она летает? Не слушайте его! Он обманщик! Он нас всех обманывает! Корабль построил я, и летать на нем умею я! Так, полка связать, закон соблюдать. А мы сейчас все скажем волшебные слова и полетим на новогодний праздник. Ура! Старый год прощай, новый наступай. Дед Мороз нам приходи и Снегурочку веди.
какой, по-твоему, должен быть настоящий Новый год? Это праздник, где много веселья, озорства и подарков. А разве здесь не весело? Ребята, давайте покажем забаве, как нужно встречать Новый год. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мы что-то потеряли, и дом его искали, и небо было хмурым, и дождик моросил. По небе строго ромашки, у месяца в кармашке, нигде пропажи нашей никто не находил. Хорошее настроение, сплошное невеселье, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла. Дедушка, а огоньки на елочке не горят. Это легко исправить. Зажгись огнями разными, зелеными и красными. Сияй в честь года бывшего и года наступившего. Простите меня, разрешите мне с вами остаться на праздник. Ладно, оставайся. А мы? И нам не разрешите. И вы все оставайтесь. Спасибо вам, Дед Мороз, спасибо, Снегурочка. Теперь я точно знаю, что такое настоящий Новый год. Это праздник, где много веселья, хороводов и друзей. И не нужно лететь за 3-9 земель на летучем корабле. Ах, в сказке победило вновь добро, хоть зло коварно было и хитро. Ах, если было бы так всегда, какая жизнь настала бы тогда? Подошел к концу наш праздник. И прощаться надо нам, но грустить о нем не стоит. Он шагает по домам. И когда наступит новый, Самый лучший Новый год. Обязательно все вместе, счастье новое придет. Подойдет оно неслышно и на ушко вам шепнет. Самый лучший и счастливый наступает Новый год. Лесом частым, полем вьюжным, зимний праздник нам идет. Так давайте скажем дружно. Здравствуй, здравствуй, Новый год!